Плюсы и минусы при покупке мансардного этажа. Зачастую мансардные этажи дешевле, но эта разница в сумме уйдет в ремонтно-отделочные работы за счет неправильности геометрии стен, окон и потолков. А также у вас будут дополнительные траты, это в виде изготовления штор, мебели, то есть все это будет изготавливаться под заказ. Есть два основных плюса. Это первое, это вид из окна, и второе, это уникальный дизайн-проект, которого ни у кого не будет.